Если честно, мне вот там хотелось больше покупаться, чем здесь. Да, ну такое. Мы спустились к вот этому храму, получается. А теперь мы идем по тропинке. Вот это и должны выйти на лестницу. Да, видите, какая тропиночка? Мама! Нашли одну женщину, которая таскает кокосы на голове. Она сейчас говорит, что она нам покажет, где вход. Пойдем, пойдем, пойдем. Через джунгли. Вот такой вот тропиночки. Отлично. Ой, ну too much. Пойдем. Вот там вы видите водопады. Купить еще сумочки, не удержались с Милой. И вот такие сумочки можно купить от 50 тысяч и выше. Сделали остановочку, просто посмотреть, что за слоники. Очень красиво сделаны. А оказалось, тут еще есть пещеры, в которых в войну прятались люди. Но туда вход запрещен, поэтому мы едем дальше. Пляжи великолепно смотрятся на солнце, но имеют существенный недостаток. Большая часть из них практически непригодна для купания. Такие пляжи находятся преимущественно на северо-востоке острова, хотя встречаются и в других местах. Волна идет. Мама! Все, я как будто в болоте. Еле сбежала. Как красиво. А там еще какой-то остров, да? Уже другой, наверное. Класс. А волны такие мягкие-мягкие. Классные, классные. Правда, мусора тут немного есть. Но кроме нас тут никого вообще нет. Что не может не радовать. Ага. Это подношение, да? Класс! Идем купаться, идем купаться. Да, сейчас мы пойдем купаться. Мила, ты пойдешь купаться? Чего? Класс! В Голубую лагуну. Парковка тут стоит 2000 бат. Ой, бат. Рупий. Вот такой вот с парковки уже вид открывается. Спускаемся вниз. Прям налево возле байков свернули. Ну, отсюда видно, что пляж совсем малюсенький. Если честно, мне вот там хотелось больше покупаться, чем здесь. Да, ну такое. Я не говорю, что не нравится. Так, мы выбрали себе пещеру. Ну что, пойдем купаться. Welcome to Goa Gash, Гриньяр, Бали. Почем билеты? По 30? Для туристов 50. Обдираловка. Да, что эта пещера была вырыта великаном одним пальцем в 9 веке. Интересно, конечно, но мне мало верится.
И вот кроме вот той пещеры больше нечего смотреть. Там просто темно, и вот такой маленький храмик. Есть вторая легенда, по которой говорят, что она создалась природой между двух рек. И там раньше жили слоны. Но это маловероятно, правда, Саша? Я думаю, что слонов там точно не было, потому что слонов на этом острове просто нет. Они завезены с соседнего острова. Вот так вот. Идем покупать билет? Идем в обратную сторону на выход. Местных стоит 30 вход, для туристов 50. Кажется, очень дорого, поэтому лучше эти деньги мы потратим на что-то прикольненькое. Все начинается с рынка. Ты идешь, и тебе все предлагают что-то купить. Говорят, morning price. Но эту morning price надо сбивать еще раза в 3, либо в 5. Ребята решили купить вьетнамки. Вот это. Прикольно. Почем? How much? This one? 100,000. 100 тысяч. 100 тысяч. Ой, no, too much. Yeah, this Пойдем. car. Хорошо. Not my last price, this car. How much do you want? Because this number Двадцатка, one 30, open ладно, price, 30. yeah. На 30 соглашаюсь. How much do you want? Not problem. О, красивые вот эти, красивые, да. Две пары по 30 берете? И они-то нужны, они развалятся быстро, как думаешь? Не знаю. Not problem. You try? Красивые. Not problem. Все 30? Давай попробуем, чего ты? У меня вообще 37 размеров, мне дают 40. И как раз 40 как раз. Это белые тоже. Заюзаешь белые быстро. Белые очень быстро, да. Но симпатичные, правда? Ну как, нормально? Начинали со 100, но все остальное она была готова отдать нам за 30 тысяч. Это 60 гривен приблизительно. 30 тысяч стоят шлепки, 30 тысяч стоит саронг, 30 тысяч стоит сумка. В общем, все можно было взять за 30 и радоваться. Мила, он тапки взяла. Все отлично поторговали. Это как сколько работы. Смотри, какой Генеша красивый. Саша говорит, это тебе не письки вырезаны. Ноготки вот эти, это жесть какая-то. И с бородой причем. А вот другие маски, Саш, смотри, там это. Да, на стене шикарно. Я вот эту масочку. Да, красиво. Купить еще сумочки, не удержались с Милой. И вот такие сумочки можно купить от 50 тысяч и выше. Я себе одну взяла и думаю, блин, может надо было еще что-то взять. Моя любовь, какая прелесть, правда? В Украине такую прелесть не найти за такие деньги вообще. В мастерскую посмотреть, как делают из дерева разные статуи, изделия. Сейчас вам все покажем. No, thank you. Говорит $1, Саша. $1. Он сказал $1. Можно еще пройти на второй этаж и посмотреть другие изделия, наверное, поменьше. Для чего? Все вручную делают. С одним лицом, с разными эмоциями. Любят они вот обнаженное тело. Ну вот любят они, понимаешь? Велики тоже из дерева, Саша. Ну вот это вот крутяк, конечно. Лес обезьян, дерево обезьян. Hello. Смотрите, все вручную выбивает. Мы ищем бесплатный вход в храм. Или как минимум
чтобы он был подешевле. О, стирка. Смотри, какая чистая речка. Они стирают. Эх, забрели куда-то не туда. Как-то неудобно. Там реально люди моются, а мы идем. Нашли одну женщину, которая таскает кокосы на голове. Она сейчас говорит, что она нам покажет, где вход. Окей. Пойдем, пойдем, пойдем. И эта женщина не хочет, чтобы мы ей помогли нести кокосы. Кричит: не, я сама. Провела нас женщина. Поставила свои кокосы, все показала и ушла. Как красиво. Город в джунглях, это точно. Очень скользко, надо обязательно идти в кроссовках. Пришли мы. А тут все закрыто. Смотри, видишь, он обвязан в клеточку, такая ткань. Черно-белая. Равноправие добра и зла. Пойдем возвращаться дальше. Через джунгли. По вот такой вот тропиночке. Мы не знаем, точно ли мы дойдем до храма. Все, да, Это вот дорога, нашли. да? Да, мы спустились к этому храму, получается. А теперь мы идем по тропинке. Вот это и должны выйти на лестницу. Да, видите, какая тропиночка? А там обрыв, водичка течет. Водопадик, да. Водопадик. Давай тоже запиши это. И мы. Ох, погнали. Ты здесь? Подожди меня. Ох, нам вниз. О, смотри, пещера какая-то. Блин, и тут закрыто. Что ж нам сегодня не везет? А можно обойти? Так, обошли еле-еле. И идем дальше. Скользко. И капает где-то сверху водичка. Вот там вы видите водопады. Крутяк. Вообще. И радуга. Радугу видно, да? Вы видите радугу? А она есть. Смотри, какие корни из дерева. Чьих-то тапок. Сколько им лет, как думаешь? 3000 лет. Они ходили на каблуках. Причем каблуки были и спереди, и сзади. Да. Чем дальше, тем лучше и лучше. Водичка ярусами вниз сбегает. И так растет риф постоянно в воде. А вот это один из самых старых храмов на Бали. Это все в скале. Вон там сверху деревья. Вот туда. Такое же, как было с той стороны. Лезть в гору по ступенечкам. Вот по этой тропинке прошли. А тут вот такая вот красота. Стена заросшая папоротниками. Разными растениями. Просто невероятно. Посмотри, какая она огромная.